Ну, здравствуйте. Короче, я вас тут собрала, потому что мы будем выступать, поедем в другую страну. В нашем городе будет очень большой концерт, и мы должны тут выступить прям хорошо. Мы должны просто взорвать наш город. В другой стране мы тоже должны все взорвать просто. В других городах тоже мы должны все взорвать. Я вас тут собрала, чтобы мы были в одном доме и никуда не уезжаем. Блин. И вот, короче, я сейчас пойду скажу девочкам, а вы готовьтесь. Хорошо, но у меня же нету костюма, а у них всех есть. Ну, я не знаю, что ты будешь делать. Тебе надо купить костюм. Сходишь с мальчиками или с одним мальчиком сходишь, и они тебе подскажут, какой костюм тебе надо. Хорошо. Теперь к девочкам пойду. Девочки, привет. О, привет. Короче, я вот тут собрала, потому что у нас будет очень большой концерт в нашем городе. В другой стране у нас тоже будет город, в котором мы будем выступать. Этот город очень крутой. Нам надо взорвать этот город. И еще в нашей стране тоже будет, мы будем ехать по нескольким городам. Можно сказать, даже по всем городам будем ехать. И там делать такие маленькие концертики. Но самый масштабный у нас концерт будет в нашем городе. Так что готовьтесь, сегодня у нас 7 часов репетиция. Я очень устала, так что я пойду спать пока. Подождите. Что? У нас даже нету вещей, потому что мы просто пришли, у нас даже шкафы пустые, вот. Только вот эта одежда и все. А так у нас все шкафы пустые. Там даже не знаю, во что выступать мы будем. Не ходите по магазинам или домой. Наши дома очень далеко. Так, не орите на менеджера. А мы просто сходите в магазины все вместе и подберете себе наряды. Вы же уже давно выступаете. Что, сами догадаться не можете? Ладно, все, идите спите. Ну все, до свидания. Какое до свидания? Пока. Сколько мы уже менеджер ты наш? Общайтесь со мной на вы. О боже, ладно. Такая смелая. Ага. Все, я пошла. Хорошо, до свидания. Я вам что сказала? Вообще-то мы вам говорим. Да ладно, все. Пока. Наконец-то, блин. Девочки, куда пойдем? В шопинг. Ну, давайте завтра утром. Да, давайте мальчиков с собой заберем. Конечно, круто. Очень круто. Ой, как я устала. Наконец-то моя комната. Такая большая. Но так мало вещей, только кровать, шкаф. И то в нем ничего нету. Ну, балкон хороший. И зато вот такая вот ванна. Можно сказать, большая. Ой, ладно, посплю, устала так сильно. О, пойдемте. Пойдем. О, мальчик. Привет. Ой, а это кто? А, это новенький. А, понятно. Мальчики, почему вы в костюмах? Да мы просто хотели порепетировать. А он почему без костюма? У него нету костюма. Понятно. Вот хотим сегодня пойти за моим костюмом. Нет, мальчики, мы хотели завтра вас взять с собой. Давайте лучше завтра вместе утром сходим. Нет, я не хочу утром идти. Я тоже. И я. А микрофоны вы зачем одели? Да, не знаю. Снимайте давайте эти микрофоны. Хорошо. А никто не знает, какой у нас будет
концерт большой, масштабный. Да не знаю, вроде бы говорят, будет 15 июня. Что, через 4 дня? В смысле через 4? Я даже песню не знаю, у меня даже костюма нет, я даже не подготовлен нормально. Капец. Пошлите срочно за костюмами. Да, быстрее. Если там будет микрофон, возьмите мне, а то я свой потерял. Да, хорошо. Наконец-то пришли. Так. О, круто, вот эти платья, давайте возьмем. И вот, да, и вот наряд для меня. Так, короче, мы берем вот эти все 4 платья и вот этот один наряд. Хорошо. Сейчас упакую вам пакет. Вот, держите. Так, можно нам еще все вот эти микрофоны? Хорошо, сейчас упакую. Я все упаковала, держите. Платье, карты. Хорошо. До свидания, до свидания. Все, поехали домой. Да, поехали. Наконец-то мы пришли. Да. Так, девочки, сейчас держите, сейчас я положу ваше платье и заберу наши микрофоны. Хорошо. Зачем ты все на пол кидаешь? Ой, простите. Они же могут сломаться. Ты зачем еще кидаешь? Не смогу держаться. Короче, я пошел. Взял, блин, все выкинул. Что он все выкинул? Ну, потому что очень смешно. Они реально нас убьют. Все. Можем уже покупать себе гробы. Ага. Ну что там такого? Ладно, все. Давайте репетировать. Давайте. Ладно, девочки, успокоились. Хорошо. Итак, вот наше платье. Кто спереди стоит? Я стою спереди. И я. А мы сзади стоим. Да, кто стоит сзади, берите розовый, а кто спереди фиолетовый. Давайте. Так, и одевайте костюмы. Вот это кто сзади стоит. Вот это кто спереди стоит. А нет. Вот это одеваешь. А вот это. Это только что положим. Угу. Ну все хорошо. Да. Круто, мне так нравится. Мне тоже. Так, сейчас я оденусь. Давайте одевать микрофоны. Хорошо. Ой, оказывается, у меня есть микрофон. Да ты издеваешься? Я купила 2 микрофона. Да пофиг. Точнее, не я, а Лия. Она потратила деньги, а вообще-то микрофон стоит денег. Дорогих даже. Да пофиг. Ой, боже, ладно. У нас даже обычная одежда с тобой нет, только вот, пижама. Это вообще что? Да не знаю. Все, что было. Вот такие вот. Ага. Ну, как-то твой костюм отличается от наших. Лидер должен выделяться. Ну, вообще-то я тут главный.
меня назначили. Ой, и что? А ты вообще-то только пришел, так что знай свое место. О боже. Алло. Кто нам звонит? Блин. Алло. Да, блин, телефон упал. Алло, здравствуйте, вы что-то хотели? Да, у вас же есть девочки и мальчики. Мы хотим, чтобы завтра вы выступили у нас. А это прям срочно? Да, это очень срочно, потому что завтра день рождения моей дочки. Она очень хотела увидеть ваших артистов. Да, хорошо, завтра приедем. Во сколько? 12 часов утра. Хорошо.